Было слышно. Дмитрий Дударев, команда Шины Закончился этот турнир э, для команды. И я бы сказал, что э, вроде лига невысокая. И на удивление должна была третья лига податься, но не получилось. Что здесь сложилось? Не знаю, иногда были у нас плохие сборы. Где-то игра не пошла. И на нам еще играть пока не очень удобно. Тут широко, больше, чем площадка мини-футбольная и по покрытие. Ну, будем ну, играть еще, будем стараться. На всех целях есть, есть минимум в вторая лига. Минимум, в целях. Целя. Да. Хорошо. Как вы считаете, если Будет команда постоянно играть на Локомотиве, ну, она станет, да, да, станет да. играть лучше, да? Думаю, да, потому что будем играть, будем. Да. Можно дойти выше и да, выше. Но ведь первый турнир, который был у вас на 1654 вроде как удачный, или ну, соперники были попроще? Соперники были наоборот сильнее, было больше футбола, здесь больше борьбы какой-то. И, и плюс у нас еще было пару игроков, которые нам типа добавляли и, и в атаке добавляли нам и вообще ну, уверенности всем добавляли. Поэтому да, ну будем сейчас адаптироваться, развиваться. Последний, последний вопрос. Вот ваш соперник сегодня ВИАР и тренерский штаб Виарра явно организовал оборонную игру. И э, как вы думаете, вы еще наверное не очень готовы преодолевать такие плотные обороны, ну, не футбольных команд. Да, но мы вот начали. Черед тренироваться. Раньше у нас такого не было. И сейчас будем развиваться, учиться больше пятым играть. Мы последние две игры пятыми mm -hmm. играли специально, чтобы учиться. И будем развиваться. Удачи. Все, удачи, удачи.